Итак, краткий обзор скутера. Давайте начнем, наверное, с самого интересного. Сигнализация. автозапуск, сигнализация. По этому скутеру сделано очень много чего. Новому владельцу будет очень интересно кататься, потому что аппарат реально вала. Вала на все бабки. Так, сегодня у нас какое число? На сегодня первое число, 1 июля. Короче, буквально вчера закончил ремонт двигателя. Полностью перебранный движок, заменены все прокладки, сальники, цепи, все полностью заменено. Все сделано. Поршневый огонь. Все работа. Все стартеры. Значит, на этом скутере, в отличие от обычных вайперов, Вайпер Шторм, значит, сделано отдельно. Ой, случайно нажал. Тормоза дисковые по кругу полностью, по кругу. 13 колеса. Залитый антипрокол. Тоже тут. Тормоза, значит покрашенный, скрытый лаком. Фара тоже скрыта лаком. Работают полностью ближние и дальние поворотники. Гидравлика, я уже казал Стоит вольтметр, сделано показывает зарядку. Стоит подсос. Ее парасат. Пардон, мужики. Стоит подсос и прикуриватель. Все работает можно заряжать. Дальше. Сделано выводы не провода под магнитолу, ну, либо под другие гаджеты. Планировалась музыка ставиться сюда. Вот. Стоит, значит, воздухан. Вот такой двигатель Spark. 150 кубовый. Карбюратор. Отсюда не видно. Но стоит PZ27 очень классно на нем работа, поэтому и подсос тоже. Тут выведено на, на сапун отдельно через фильтр. Вот. Что я вам скажу, очень достойный аппарат. Очень достойный. Сейчас бардачок покажу. Потому что фото-фото а, такого никто не бачил. Бардачок обычный. Тут стоял раньше воздушный фильтр. Слон Хобот. Он, кстати, ПЗ. Кто не верит, ПЗ. Все работа. Все отлично работа. Сейчас немножко клапана подрегулировал. Притирал клапана. зазорчика чуть-чуть великовать. И прям чуть-чуть цокать. Зато он едет просто охеренно. Просто охеренно едет. Сейчас в данный момент не работа спидометр. Тросик отсутствует. Вот Якось так. Такий вот аппаратик. Кстати, все, сигнализация и аварийка. Только аварийка, к сожалению, работает только через замок. Есть звуковый зумер. Цены тики на аварийку и на поворотники. Отдельно сделано. Сейчас выключу, где кнопка. Ой, сигнал. Отдельно сделанный от аккумулятора свет габариты как на настоящем мотоцикле подсветка номера сейчас нажму стоп передний, задний все работа значит свет ближний, дальний все работа Так, выключаем. Точно так же прикуривателя работа. Вот, сигнализация помогала. Каждый раз, коли выключаешь сигнализацию, ну, замок зажигания, она мигає. без звукового оповещения. Вольтметр, кстати. 12,8 вольт. Дзвоніть, спрашивайте. Буду радой даже бесплатно покататься. Кому бы интересно. Кстати, воздухан полностью сам сделал крепление. Блин, болтик потерялся. Коротенький закрутил Надо подлинше найти. Вот. Беспалевный такой. Был кронштейн. Тут было такое ушко. Оно отломалось. Пришлось сделать сюда ушко. Вот. Все держится хорошо, качественно. Даже несмотря на то, что одного болтика нема все работа, все заводится. Кикстартер тоже работа. Все работа. Резина, конечно, задняя не подлысовата. Но есть скат отдельно. Продается, кому интересно, даже с диском. Ну, с диском. Только без дискового тормоза. С барабанным тормозом. Передняя, кстати, хорошая резина. Ну, что протектор есть. Что протектор есть залаза багато сюда. Эм, передние перья. Передние перья надо значит, заменить сальники и залить масло, потому что они очень плохо работают. Они ну, качают, но раскачивают короче, мотоцикл, не гасят колебания. Потому что на великих скоростях можно нахер потерять контроль над техникой, если без опыта кататься. Так, все. Тепер я закінчу вже все, що хотів розказати. Звоніть, пишіть. Буде класний апарат комусь. Віддам хороші руки. Дурачкам не віддам, навіть не просіть. Всім, удачі.